Ребята, именно для вас уникальная возможность. У нас есть 4 готовых сруба. Срубы срублены из зимнего леса, а он уже подвяленный, подсушенный. За это время они уже подсели, высушились и готовы для монтажных работ. Что это дает для вас? То, что не нужно ждать еще полгода на усадку сруба. Они уже уселись и бревна высохли. Можем смонтировать в ближайшее время и начать отделочную работу. Это ускорит производство работ на целый год. Если хотите баню в этом году, мы отправим вам все наши предложения.